Мощный мотор с хорошей силой всасывания, удобный контейнер для сбора пыли, несколько фильтров очистки воздуха плюс отличный дизайн. Mirta VCK18H и 20S отличаются мощностью – 1800 и 2000 Вт и типом фильтрации. У младшей модели установлена циклонная система плюс хепофильтр, у старшей – двойная циклонная система и все тот же хепофильтр. Мощность всасывания регулируется. Комплектация практически одинаковая. Стандартная щетка полковер, щелевая и насадка для мягкой мебели. Также у старшей модели в комплекте есть турбощетка. Она лучше любой другой подходит для чистки ковров в квартирах с домашними животными. Для маленьких насадок предусмотрен вот такой держатель. Контейнер для пыли легко отсоединяется и чистится. Просто нажмите на кнопку, и нижняя крышка откроется. Очистку воздуха от пыли обеспечивают 4 фильтра. Предмоторный, циклонный и хепофильтр в пылесборнике, а также выходной фильтр. Так что пылесосы хорошо чистят не только полы, но и воздух в доме. Благодаря тому, что шланг подключается сверху, пылесос намного устойчивее моделей с нижним подключением. Сам шланг проворачивается на 360 градусов. Во время уборки не нужно следить за тем, чтобы он не перекрутился или перегнулся. Длина шнура 5 метров. Достаточно для уборки даже в очень большой комнате. Колеса прорезинены, не поцарапают паркет или ламинат. Труба телескопическая, стальная, а значит надежная, прослужит не один год. Паркуется пылесос только вот так. Для переноски есть ручка.